Поклонники Аллы Пугачевой обсуждают ее откровения по поводу того, как она относится к пластическим операциям. Алла Борисовна рассказала об этом на недавней премьере. Womanhit.ru также удалось узнать кое-что о здоровье и красоте певицы. Оказывается, Алла Пугачева не зациклена на этих вопросах. Меня докторы ругают, что я почти не обследуюсь. Но дело в том, что я хорошо себя чувствую, и зачем мне тогда лишний раз туда ходить? Да, есть врачи, которые следят за моим мотором. Что касается простуды, то если надо, я советуюсь с врачами, но и сама знаю, как надо лечиться. А дети вот только сегодня от зубного приехали, они все время ездят с удовольствием. Зубы шатаются, кариес, а хочется, чтобы этого ничего не было, поведала Пугачева. К пластическим хирургам Алла Борисовна тоже не ходок. Оказывается, ей нельзя делать операции под общим наркозом, а значит, серьезное вмешательство в свою внешность она уже вряд ли попробует. Сейчас общий наркоз звезде противопоказан. Хотя раньше пользовалась услугами хирургов. Правда, опыт этот оказался плачевным. У меня была пластическая операция, когда меня лишили красоты. Убирали опухоль на груди. Но это все уже известно, рассказывала примадонна. Теперь Алла Борисовна лишь интересуется тем, какие методики омоложения сейчас существуют. Я, к сожалению, сейчас только читаю о том, что делают с лицом, но, наверное, мне уже пора. Столько много интересного публикуют. Вот об этом, о том, о стволовых клетках, не боятся же. С другой стороны, это интересно, нужно просто поближе познакомиться со всякими этими средствами. Сейчас мне не надо, но потом вдруг понадобится. Просто нужно знать, что в принципе есть, я совершенно отстала в этом смысле, призналась Пугачева. Я не делаю ничего толком, просто у меня порода хорошая. Пользуюсь тем, что мне дарят, какими-то кремами и так далее, а вообще я совершенно не организованный человек относительно вопросов своей внешности и здоровья. К счастью, рядом с артисткой есть человек, который в вопросе пластики и косметологии разбирается куда лучше. Это подруга Пугачевой, певица Лайма Вайкуля, которая предпочитает отдавать себя в руки специалистов по красоте только за рубежом. Лайма – смелая женщина, она может на все пойти. Мы нередко с ней обсуждаем это, но она говорит, только в Америке, поведала артистка.